Псковский лес. Это послевоенные следы деятельности человека. Вот вопрос, что это вот воронка или землянка. Судя по глубине, боеприпас должен быть колоссальный вообще. Не думаю, что по лесу такими разбрасывались снарядами. Может быть, скорее, наверное, землянка. Но входа нету почему-то. Может, схрон какой. Там дальше болото. Майские праздники. Майское дерево. Светка собирает клюкву свежепоспевшую из-под снега. А зиму? Я вот сижу, не могу дотянуться до нее. Лень это. Вот она. Клюковка-то. Я не шутил. Клюковка. Достать, что ли, ее? Сейчас я достану. Ой, как ногу засосала. Кислятина. Ваша клюква. Какая она должна быть? Ее надо на коньяке настаивать. Три клюковки на бутылку. Слушай, а может ее в самогонку бросить, а? Можно. Какие тут шутки? Псковские. Наши? Российские болота. Наши болота. Это наши болота. А что такое кукушкины слезки? Мох, кукушкины слезки. Красивый. Это кукушкины слезки несут. Банку дай. Банка есть. На, кукушкины слезки. Не, ну они высокие. Я говорю, высокие. Для экибаны они высокие слишком. Ну, прикольные, листья прикольные. У тебя банка-то чистая? Посадим обратно. Чем хорошо болото, ведь посадить можно куда хочешь. Ничего не погибнет. И влажно все. Чавк-чавк. Люблю болото.